А Алчевский медкомбинат, вы уже к нему отношения не имеете никакого? Юре имею, де-факто нет, потому что акции все арестованы. А, ну, а вы я не, не занимаюсь, не управляю. Не, не в курсе той истории, когда поезд задержали Солчевского? Нет, я в курсе, я спрашиваю. Это на самом -то деле вот, абсолютно не соответствует действительности. Там даже было, если кто-то внимательно он мог бы посмотреть тот сертификат, который там был приложен. В сертификате там было все написано правильно. Вот, и это все соответствует с теми разрешительными процедурами, которые были проведены. То есть батальон Торнадо заявил, что это контрабанда, но это, это все законно. Вот, сегодня очень часто патриоты, которые пытаются по-своему наводить порядок и по-своему быть и судьями, и прокурорами, и военными, и милиционерами одновременно.